помню. Я помню, я сейчас пройду этот лабиринт. Блин, а где Рома? Рома! Где я? Рома! Рома! Таня! Побежали, пройдем этот лабиринт. Я помню путь в него. Пошли. Бежишь? Бегу. Так, вроде тут и начало. Тут какие-то камни высокие. Это, наверное, и есть лабиринт. Только Да. стенки его. Так. Ром, идешь? Да. О, вот пробовал. Вот. Только надо теперь... Да, мы сейчас пройдем вот то-то и выйдем туда. Я вижу, вон. И попадем к этой... Погоди. Тут-то нету этого конца. Я знаю, где пройти. Пошли за мной. Че? И мы попадем к этой сестре этого Ромео. Тут тоже. Ладно, постараемся пройти. Нет, Рома, тебя сейчас выкинет. Это заново будешь проходить. Давайте. Таня, не спускает. Рома, да мне вообще никак не пройти. Найди мне ход. Вон, пройди ко мне вот сюда. Да, я сейчас сам пройду. Рома, иди ко мне. Тут елки, мне не пройти. Погоди, я через елки. Так, погоди, я пройду через елки. Так у меня же есть магия, я могу елки убрать. Бэккиус. Все, елок нет. Так, сюда теперь? Вроде. Да блин, как идти-то? Так, Подожди, я вижу какие-то замки на этой штуке. да блин, Ром, мы еще дальше. Сейчас я тебе покажу проход. Погоди, этот камень, он невидимый. Я его стукаю, я об землю. Мы можем пройти. Погоди, это тоже камень невидимый. Рома, вот! Рома, у меня снова будто кто-то палку тянет. У меня тоже, давай вместе. Давай. Смотри, какие-то замки очутились. Это, наверное, Юля. Какая-то Юля. Погоди, я попробую пройти. Эникис-беникис. Смотри, тут нету портала. Фу! Что? Почему здесь очутился? Где Ромео? Ромео! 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 Чудилось! О, Таня! Таня! Ты тоже вот здесь? Да. Как мы тут что я очутились? делаю? О, палку кто-то Я забирает. вообще ничего не помню. Почему у меня на палке лист? Он даже не снимается. Он еще дальше пролазит. Рома, у меня в одной палке 2 стихии. У меня вода и воздух. Yes! Как тебе Погоди, повезло? Рома, голова. Хэри Пофф! Типа от головы. Это типа от головы. Ну У да. меня началась голова кружиться. А типом? У меня не действует магия. Не действует. Ромео. Я вспомнила, как зовут его сестру. Джульетта. О, Почему меня кружит? Почему? Я же вспомнила только имя. Антигебиус, Афицолиус, Фалтуп! Парапод, Хап, Лония. Стоп, я забыла имя. Как зовут эту? Ты помнишь, как зовут эту девушку, сестра Ромео? Нет, я даже не читал, можно сказать, про них. Джумета. Джулия. Все вспомнилось! Ром, тебе сделать все вспомнилось. Все полилось, все вспомнилось, все. Да, я тоже вспомнил. Джульетта! Да.
А почему меня снова кружит? Харипов! Плофалофанов! Я снова все забыла. Мне кажется, она скрывает свое имя. Вспомниус! Что это? А если мне кружиться с этим? Вспомнил, мне сделай. Ария вспомниус! Так. Джульетта! Алипо! Стоп, погоди! Я ее помню. Значит, надо прокружиться 3 раза, и ты все вспомнишь. Нет, я кружилась с вот этой веточкой. О, значит, это ветка Погоди, магическая. я вижу тень этой Джульетты. Вы нашли мое имя. Теперь я никто. Я тоже была девчонка с магией, которая купила какого-то продавца лотерею. И он мне дал магию. У меня магия была ничтожество. Не могла от него отстать. Он не выбрасывался. Если я выбросила палочку, она снова возвращалась. Но теперь я поняла, что эта магия очень хороша. Поэтому ты сейчас спишь! Рома, Рома, ты чего? Рома! Рома, что с тобой случилось? Что ты засыпаешь на каждом шаге? Я помню только, как меня какая-то Джульетта заколдовала, чтобы я спал. Господи! Рома! Ром! Что, показалось? Поэтому воды и воздуха твоих подружек не существовало. Рома, Рома, давай я тебе наведу магию, Рома! Эникис Беникис! Типа, как хорошо. Что, кукла не понравилась? Что, не похоже? Что, этого всего не существует, потому что и тебя не существует! Бедненький Рома. Бедненький Рома, зачем ты сюда полез? Тебя же проклял Ромео. Рома, Рома, чего с тобой такое? Чего у тебя за сны странные? Ты видишь, тут нету деревьев. Да какой мы на природе? Да нету, тут какой-то парк. Прикольно, фонари. Заместо этих деревьев. Да, Рома, одни же ты! Фильм назывался «Зачарованный лес». Участвовали Рома Трифонов, Таня Солодухина, Софа Мукуфа.